И всем привет, мои дорогие друзья, с вами я, Никита Николаев. И сегодня в этом ролике я вам хочу показать, как сделать очень классный камин в Майнкрафте. Поехали! Сам камин будет работать вот так. Для начала сделайте вот такое отверстие в углу, где вы хотите поставить камин. Затем сделайте вот такую конструкцию. Потом поставьте раздатчики так, как показано на видео. Затем сделайте вот такой вот мини-механизм. Затем сделайте вот такую основу для камина. Огнево я вам советую в раздатчики засунуть сразу, чтобы было не поздно. Затем поставьте два рычага так, чтобы они были напротив редстоуна. После того, как вы все сделали, я вас поздравляю, у вас есть крутой камин. Друзья, если у вас деревянный дом, я вам советую делать камин только вот такой. Ну а если вы сделаете другой, у вас получится примерно вот такая картина. Так как такой камин предназначен для домов из кирпича или камня. Ну вот и все, мои дорогие друзья. Я надеюсь, вам этот ролик понравился и вы оцените его. А я желаю вам всем удачи и до новых встреч.